Приветствую всех на канале Красногоровская крепость. И сегодня продолжение телесериала «Дефлегматор холодильник своими руками», 7 серия. Итак, сегодня у нас 08.03, без 10:03, полчаса назад я приехал из цеха, соответственно, ночь. Вот, где наконец-таки закончил сваривать холодильник. По предыдущим сериям вы видели, как я заготавливал для этого холодильника все детали. И сегодня, наконец-таки, я произвел сварку. Первый раз в жизни я варил тигом. Но, к сожалению, у меня возникли кое-какие проблемы. Тиг сварки у меня как таковой нету. То есть мне пришлось использовать обыкновенный инвертор. К нему я сделал осциллятор для бесконтактного поджига дуги. Попытался притулить обыкновенный инвертор ММАшный. С ним не очень хорошо варить, потому что если у обыкновенного тиг есть заварка кратера, то есть вы кнопку нажали и плавно потухает, и вы можете горелку держать на одном месте и газом потом в конце охлаждаете деталь, то у простых ММАшников, инверторов, если вы отводите горелку, то дуга начинает петлять по всей детали, выжигая вам симпатичные такие красивые точки. Но на мое счастье нашел я старый трехфазный телвиновский инвертор ММАшный. Изготовители этого инвертора, похоже, знали, что я когда-то его найду и буду использовать для ММАшной сварки. И им большое спасибо, что они заложили туда функцию такую. Значит, там кроме крутилки изменения тока есть еще одна крутилочка. Это скорость обрыва дуги. То есть, если она выкручена в одну сторону, то, соответственно, когда ты отводишь горелку, дуга так же, как у обыкновенного ММАшника, начинает прыгать по всей детали. Если ты в противоположную сторону выкручиваешь, то она сразу обрывается. В общем-то, что мне и нужно было. То есть, я поставил этот сварочник и использовал его в качестве сварочника тиг. Понятное дело, все равно это проблематично, все равно дуга успеет чуть-чуть попрыгать, но, по крайней мере, не так, как на обыкновенном сварочнике. Также я изготовил осциллятор высоковольтный, сейчас вы это все дело увидите. И, соответственно, тоже подключил к этому сварочнику. Хотя у него есть своя внутренняя функция, древняя функция, тогда не было бесконтактного поджига. Там просто функция чиркания. Сами понимаете, да, если чиркать вольфрамовый электрод, у него отрывается кончик, у него что-то налипает, он становится кривой, косой, и, естественно, уже дуга начинает творить не то, что вы хотите. Итак, значит, смотрим. Вот примерная комплектация, то, что мне понадобится, по крайней мере, для начала. Итак, самое первое, что это высоковольтный конденсатор СВВ81 224 2000 вольт, то есть у него получается 0,22 микрофарады. Защитный конденсатор, чтобы предохранить инвертор. И вот такой варистор. Варистор 14N221К. Это варистор на 140 вольт. Это что касается защиты инвертора. Вторая часть защиты инвертора будет вот такое кольцо ферритовое. Тоже в него пройдет навивка. Это тоже будет выполнять защитную функцию. Так, следующее. Для осциллятора я заказал такую китайскую приблуду высоковольтную. Видно,
339 330 F097H-09. Ну, ссылку я дам. Вот, она на 6, максимум 6 вольт. И написано, выдает что-то там до черта. У нас вот эта катушка будет генерировать высокочастотный импульс. Создавать высокочастотный импульс. Генерировать же высокочастотный импульс будет вот такой генератор. Китайский генератор. Я припаял уже штырьки сзади. У него 2 канала. То есть можно управлять 2 каналами отдельно. То есть по каждому каналу свою частоту выдавать. Так. Вот конкретно этот генератор уже будет генерировать сигнал у нас на высоковольтную катушку, а также вот на этот транзистор, но о нем чуть позже. Ну, соответственно, маленький транзистор для этой катушки, чтобы сигнал с генератора подавать. Дальше. Вот такой вот феррит для развязки высоковольтной части и токопровода на горелку будет применен. То есть я намотаю здесь токоведущий провод, а с этой стороны намотаем вот, с высоковольтной части несколько витков. Наматывать я буду вот такой вот шинкой. Вот. Достал такую шинку, у нее 10 на 1. То есть, по идее, в районе 80 ампер должна держать. Вот что же касается вот этого транзистора. Это митсубишевский. Вот такой вот красивая такая железочка от фирмы Mitsubishi. Значит, не знаю, откуда ее выдрали. Ну вот я ее купил уже очень давно. Покупал за 2000 рублей. И характеристики, она может управлять 300 амперами. 300 ампер. Вот с помощью вот этого транзистора второй канал задействую с генератора. И можно будет делать импульсный режим. Так, дальше. Ну, естественно, блок питания для генератора и для высоковольтной катушки. Также вот я предполагаю, значит, искровик я сделаю свечек. Ну и все остальные материалы уже буду собирать по мере надобности. Ну что ж, собрана мной была вот такая конструкция. Как оказалось, внутри катушки есть свой генератор. И тот генератор, который я хотел сюда прилепить, он абсолютно вот в этой конструкции не нужен. Значит, вот вы видите ферритовая катушка. Шину, которая у меня была, я навил на ребро на катушку. Здесь получилось у меня 7 витков. Она идет в 2 параллельно в 2 шины. Идет, вот видите, да? Параллельно в 2 шины навито. В итоге получилось 7 витков и сечение 20 квадратов. Вот. Здесь один виточек идет провода с высоковольтной катушки. Ну и вот маленький разрядник. Потом я его поменяю, поставлю наконечники иридиевые, чтобы он не так сильно выгорал. Сейчас покажу, как это все дело работает. Разрядники. Видите, как искра идет. Будет примерно вот такая искра будет на горелке. Единственное, вот не очень аккуратно у меня получилось с ферритом. Вот, трещину сделал. Не трещину, а отколол кусок. Ну, я думаю, это не сильно скажется на работе. Искра пробивает где-то 1,5-2 миллиметра. Ну, теперь остается сделать защиту и будем пробовать испытывать на аппарате.
Так, значит, хочу рассказать теперь про то, чем я варю. Вы видите инвертор. Это старенький инвертор, трехфазный. Но у него есть такая замечательная функция, как вот переключалочка, на которой написано лифт. Хотя тига нету, но как бы подразумевается, что есть тиг. В этом аппарате никакого функционала нету, кроме как лифт-тиг поджиг касанием дуги вольфрамовым электродом. Сзади ничего не подключается, спереди ничего не подключается, то есть в принципе его использовали как обыкновенный ММА аппарат. Я попытался вначале к своему маленькому инвертору подключить, но у него что очень плохо, что при разрывании дуги, дуга начинает, в общем-то, петлять по всей детали. Итак, расскажу, значит, подробно, что у меня здесь вот это напутано. Значит, вот смотрите, вот этот конец, это идет плюс. Это идет на масло. Вот он, пошел на крокодил. Дальше. Минусовой конец у нас идет на горелку. Но в начале, значит, в том месте, где он идет на горелку, первая идет защитная часть, это маленький конденсатор. Сейчас я скажу, насколько здесь. Значит, конденсатор на 630 вольт, 0,33 микрофарады. И стоит варистор, значит, на 95 вольт. Это как бы самая первая защита для инвертора. Вот. Потом, значит, дальше идет защитный феррит с намоткой. Здесь идет 16 квадрат, намотано 24 витка. Вот. Потом, значит, дальше идет катушка, которая формирует высокочастотный импульс. Ну и вот у меня не было возможности подключить. Вот этот конец уже пошел на горелку. Вот этот конец пошел на тиговскую горелку сразу. Вот, значит, дальше. Вот как вы видите, вот здесь вот навито 7 витков шиной на этом феррите. Ну вот оно проходит вот насквозь от дросселя. Вот он пошел на вид в торец. Навита шина и пошла на горелку. Здесь, значит, 7 витков навита шиной. И сверху вот вы видите один виточек, который идет на высоковольтную катушку. И, соответственно, вот на разъемчике здесь видите искровичок небольшой. Вот. Ну, зазорчик там где-то 0,8 миллиметра. Вот. Дальше это все дело подключается вот в розетку. Вот это вот искрило, это китайская искрило для шокера. Вот, значит, дальше вот здесь вот тоже вот вы видите, после того, как идет феррит, между ферритом защитным, ну дроссель, защитным дросселем и вот высоковольтной катушкой стоит еще один блок защиты. Это, значит, здесь стоит варистор на 140 вольт. И вот у меня стоял такой вот конденсатор, который я показывал, да. Это, значит, SVV81. Он 0,22 микрофарады. Ну, он у меня почему-то выгорел. Он на 2 киловольта рассчитан. Вот, он у меня выгорел, надо будет что-то, ну, как бы городить. Но пока у меня не было возможности что-то пригородить, и поэтому я прилепил вот такой вот, вы видите, вот такой конденсатор. Он, значит, идет 1 микрофарада, вот 1 микрофарада, 16 киловольт. То есть он уже 100% не должен пробить. У меня зазор тут где-то максимум 3 миллиметра, ну, то есть это в районе 3 киловольт. Вот, я хочу как бы сделать сборку из конденсаторов киловольт на 5. И это будет вот у меня, получается, первая ступень защиты и вторая ступень защиты. Я перестраховывать, ну, в баню лучше перестраховаться, перебить, чем не добить. Вот, значит, что я успел сегодня попробовать поварить. Вот, значит, такую железячку. Это носик для холодильника. Ну, конечно, видите, качество, конечно, не фонтан. Потому что я первый раз вот сегодня взял, по сути дела, горелку. Ну и таким аппаратом, да, который непонятно из чего собран. И самое, что неприятное, у него нету функции заварки кратеров. То есть, если, когда вам надо закончить место сварки, вы должны горелку отводить из зоны сварки. А в нормальных аппаратах вы просто нажимаете кнопочку, и дуга медленно сама
тухнет. И как бы проблем никаких нету, кратер заваривается. В моем же случае, из-за того, что у меня этот аппарат не приспособлен как бы по полному функционалу для этих вещей, я отвожу, и дуга начинает немножечко бегать по детали. Вот я уже успел приварить вот только что вот такой вот сосочек сюда, да, для выхода воды. Ну, конечно, качество не фонтан, ну, для первого раза, я думаю, пойдет. Еще, вот видите, какая проблема. Я закрутил вот так вот болтом его, да, вроде все нормально было, но пока варил, его потянуло. Вот, начал с одной стороны, но надо было с 4 сторон по чуть-чуть подваривать, и чтобы его никуда не крутило. Ну вот я вот так приварил, потянуло его, и в общем-то чуть-чуть как бы трубу покосило. Ну тут я не вижу ничего страшного, снутри я уже зачистил все, что там повылазило, и сейчас буду подваривать вот эту сторону. Итак, маленечко по схеме. Значит, вот это инвертор, понятно. Плюс на деталь, на массу, минус на горелку. Здесь я поставил первый, защитный блок. Соответственно, конденсатор. Ну, какой нашел конденсатор? 630 вольт, 0,33 микрофарада и варистор на 95 вольт. Здесь стоит ферритовое кольцо, тоже выполняет защитную роль. Значит, это на Авито там 24 витка 16 квадратами. Вот еще одну защиту тоже поставил. Значит, здесь уже в идеале поставить хотя бы 5 киловольт конденсатор, и можно там 1 микрофарада, там 0,22, там, ну то есть любой можно ставить, но лучше не больше 1 микрофарада, и варистор на 140 вольт. Вот, дальше, значит, эта сторона пошла на деталь. Вот, и вот это у нас, значит, катушка ферритовая, намотана шиной на ребро, у меня 7 витков шины, и пошла, соответственно, на горелку. И один виток идет на разрядник, зазор 0,8 миллиметров, и вот катушка от шокера подключена вот в эту цепь. Здесь можно либо батарейки поставить, либо вот как я поставил 6-вольтовый блок питания. Ну и соответственно кнопочка, которая зажигает искру. У меня кнопка стоит на горелке, то есть я на горелке кнопку нажимаю, и загорается искра. Загорается, ну в смысле пробивает искра, и загорается дуга. Прижарил я второй, точно так же его выгнуло, как и этот, тоже в эту же сторону. Вот, еще все горячее. Вот так вот изнутри это все дело выглядит. Сейчас я внутренности зачищу. Ну, зачищать буду просто-напросто вот дрелью с камешком на конце. Ну вот, приварил я фланец. Я, честно говоря, думал, что вот эти вот писюнцы сложно привариваться, но фланец что-то у меня приваривался очень тяжко. Видите, как получилось. Придется теперь вычищать, слишком много наложил. Вот. А вот видите, на доску трубочки привариваются вообще шикарно. Просто бжин-бжин-бжин-бжин, и все на месте. Вот это мне понравилось. Трубочки привариваются шикарно. Ну, теперь мне осталось с этой стороны приварить торец, и останется подзачистить все это дело, и все будет готово. Ну, конечно, что можно сказать. С первого раза сварные швы не получаются, как у профессиональных сварщиков, поэтому после заварки пришлось немножечко покрутить на токарнике и срезать лишнее резцом. И что вот у меня получилось? Вот видите, вот такие вот швы. Надо протравить травильной пастой. Много таких каверн, конечно, надо учиться. Вот это место лучше всего свариваются трубки, вообще просто шикарно. Что с этой стороны, одно удовольствие их варить.
Вот. Итак, значит, какие вот неприятности от меня постигли. Во-первых, вы видите трубки чуть-чуть наклоненные вовнутрь. Вот это и вот это. То есть надо будет на будущее как-то, ну, этот момент учитывать на следующих холодильничках. Ну и получилась вот такая вот прекрасная затычка торцевая. Это будет вот так выглядеть. Ну, здесь будет сосочек. Вот так будет вставляться. Раз. Вот что получилось. Вот так будет воздухоотвод вкручиваться. Сюда будет вкручиваться дренаж и, соответственно, подача воды и слив воды. Вот так это все дело выглядит. Конечно, что на будущее, значит, когда буду делать. Вот это в идеале подальше надо относить. И в принципе, конечно, это моя экономия, да, то, что я тут пытался с одного клампа сделать. Сейчас я понимаю, что это больше я потратил времени на то, чтобы выполнить шов вот здесь внутри. Оно того не стоит. Проще приварить кусок трубы, удлинить. Так, это первый, да, момент. Теперь второй момент. Вот эти соски, да, под воду, я постарался как можно ближе к лампу. Ну, тоже сейчас вот смотрю, что, в общем-то, кроме как неудобства при сварке вот этих вот мест, может быть, ну, чуть-чуть будет лучше, там, да, меньше воздуха. Но, думаю, это будет не принципиально, поэтому тоже особо нет смысла как бы пытаться придвинуть их к краю. Притом я перед тем, как сваривать, еще миллиметров по 5 с каждой стороны обрезал, что, в общем-то, можно было и не делать. Зато приваривать вот эти фланцы гораздо будет удобнее. Ну, наверное, на этом и все. Всего доброго.